1 марта в Октябрьском отделении ДСАФ России завершился курс обучения военных специалистов. Подробности в нашем сюжете. Курсанты, направленные Екатеринковским военным комиссариатом на обучение в Октябрьской ДСАФ, благополучно прошли обучение и получили специальность. В количестве 22 курсантов категории С и двух курсантов категории Е e, это уже грузовой автомобиль с прицепом. 70% ребят сдали экзамен на хорошо и отлично. Остальные показали удовлетворительные знания. Итог неплох, учитывая ужесточившиеся в последнее время требования, предъявляемые к военным специалистам. Большие требования сейчас к знаниям военной техники проводятся дополнительные проверки в воинских частях. Поэтому активное внимание вооруженных сил именно к уровню подготовки ребят к армии. Для обучения ребят работе с тяжелой техникой военного типа в Октябрьском УСТК есть все необходимое. Вооруженными силами укомплектованы полностью вооруженной техникой. Материальная база – это учебная организация, то есть наша. Имеется оборудованный автодром, ну и утвержденные маршруты по подготовке именно военных водителей на большегрузных автомобилях и вездеходах. Программа подготовки военных водителей от стандартной весьма отличается. В программе здесь именно подразумевается подготовка военного специалиста, именно военного автомобиля, условия эксплуатации во время боевых действий экстремальное вождение введен курс и техническое обслуживание и ремонт именно в боевых условиях. Специалисты УСТК квалифицированные дело свое знают, кроме того, регулярно проходят обучение различного уровня. Ежегодно проводятся сборы учебно-методические в одной из автошкол нашей области. Последние сборы проводились даже дважды на базе Камышинской технической школы и на базе Волгоградской автомобильной школы. Волжской, извиняюсь. плюс еще мы посещали войсковую часть в городе Волжском. В наступившем году план подготовки военных специалистов выполнен уже на 70%. Осталось подготовить 8 человек. При тесном взаимодействии с военным комиссариатом эта работа ведется очень активно. И сбой в системе возможен лишь в случае перебоя с финансированием. Прошлом оно, к сожалению, из-за недостатка финансирования урезали нам план подготовки. Но ну, будем надеяться, что желающие есть, Ну, чтобы не отменили нам хотя бы тех ребят, которые уже мы наметили обучить на осенний призыв. Октябрьский ОСТК постоянно расширяет свои возможности и, соответственно, линейку предложений. Ну, в этом году, кстати, Впервые мы готовили специалистов именно вот по, раб... по набору водитель с прицепом грузового автомобиля. Да, впервые нам хотя бы немножко два человека, но тем не менее мы выполнили. Здесь возрастная планка имеет немножко предел по подготовке водителя. С прицепом это не менее года стажа должно быть у человечка. И по подготовке, допустим, на автобус возрастной ценс 21 год. Ну, да, это практически выпускники уже высших учебных заведений. Но имеем право, но пока план нам не дают, но мы готовы принять таких курсантов. По уже ставшему привычным набору услуг ведется работа в штатном режиме. Все для людей, чтобы каждый, кто проходит здесь обучение, чувствовал себя в своей тарелке. Сейчас мы ведем работу по подготовке трактористов, машинистов, водителей различных категорий. На праздники делали скидки. Там на 8 марта кто обращался для женщин, для женщин да. Мы занятия проводили даже 8 марта, по желанию курсантов, а женщинам мы не могли отказать им. Ну и ребята работали даже 8 марта. Работа продолжается, поэтому всех желающих ждем в наших стенах.